Это из детства. Снег, засыпающий дом по самую крышу. Выходишь на улицу по единственному расчищенному взрослыми проходу. Снег переливается на солнце небесными радугами. Свет растекается в глазах, согревает искрами снежного огня, озорного, доброго, колющего. Хочется гулять без варежек, пробовать этот горящий снег на вкус, приходить домой в заледеневшей одежде, с ботинками, полными снега. Снег скрипит под ногами так, что слышно на соседской улице. Воздух такой ледащий, что язык прилипает к небу, если высунуть его изо рта. И глоток зимы обжигает горло. И ты не можешь напиться этой зимы, наесться этого снега, надышаться этим светом. Так бывает только в детстве у бабушки в середине.